А лично для меня ставили, ну, мой тренер ставил задачу, это, конечно же, выиграть, потому что этот старт является отборочным на Олимпиаду в Рио 2016 и набрать э, норматив, который у нас прописан в критериях отборов, это 477. Ну, 1, я поместился как раз с плюс баллом, но хотя вот можно было почище, конечно. Расстроен, что не попал в пятый прыжок, потому что предварительно сделал его на 8,5-9. Сейчас, видите, чуть-чуть рано открылся и получилось уже 6,5-7. Ну, у нас бывают такие нюансы. Ну, хорошо, что хватило до норматива. Ну, то есть, вот, э, что называется, самокритика, да, присутствует? То есть, вы, вы вот сильно на я бы сказал, что это где-то ну, на четверочку, на 4 с плюсом, наверное. Для того, чтобы была твердая пятерка, нужно не ошибаться на 6,7, потому что на мировом уровне это, к сожалению, грубая ошибка, и ты уже можешь вылететь из борьбы. Ты можешь работать весь финал и один прыжок сделать. Вот, ты, в принципе, не упал да, там, на 2-3 балла, ну, а на 6,5 уже все. А в чем разница? Почему у нас тут так, а там так? Почему так, так? Ну, Потому что мировой уровень, он немножечко, конечно, выше, чем у нас. Ну, я, наверное, с этим и связан. Ну, я хочу сейчас себя чувствую, что дальше по программе. Вы готовы до Олимпийских игр? Конечно, готовлюсь по максимуму, потому что очень хочется показать действительно то, на что способен. Мне удавалось набирать не, не только 500, а 530. То есть, а 530 – это, в принципе, достойность. Это та сумма, с которой можно бороться за медали на Олимпийских играх, потому что, как показывает практика, в Лондоне третье место было 528. На чемпионате мира 527, ну то есть как раз вот где-то вот в этих 520-530 гуляет э, медаль. А скажите, вот, э... Вот то, что вы сегодня прыгали, что вы сегодня делали, это будет с самое на Олимпийских играх? Да, да, программа будет то же самое, потому что ну, я пробовал сложняться, но мне уже немножечко 28, немножко тяжеловато добавлять сложные прыжки. Но я пытался, но ну, то есть нет смысла их ставить там, на 6 баллов, я лучше сделать свои на 80. Скажите, сколько часу уходит, например, да? то есть, сколько вы уже отпрацовываете именно вот эту программу, сколько вы на нее себе потратите? Ой, и вы имеете в общем, когда я начал только ее прыгать? Нет, не, или... нет вот именно вот всю программу, да, когда раз готовят до Олимпийских игр, сколько часов у вас пришло на ее да, каждый... и все остальное? Э, да, в принципе, каждый день мы то есть, и прыгаем все-все-все и стараемся по много раз для того, чтобы на соревнованиях выходить и чувствовать себя уверенно. Не, ну я на вазе, там, Рик уже там два. А, если, ну, как раз после Олимпиады в Лондоне, ну, то есть четыре года. Четыре года, да, это самое. Может, хочется шесть? Хочется, я пей. пробовал, но я же говорю, вода иногда больно бьется. Пробовал, но. Добрый ваш, Все, спасибо. Было приятно. Да.